Здравствуйте! Сегодня я хотела бы поделиться с одним рецептом народной медицины от кашля. В свое время он очень помог моим детям. После этого я, в принципе, часто его рекомендую своим знакомым. Но прежде хочу сказать, что кашель – это симптом, а не заболевание, поэтому обращаем внимание на сопутствующие какие-то жалобы, обращаем внимание на длительность кашля, на то, в каком положении больше, меньше. На все это нужно обращать внимание, потому что кашель может быть не только от респираторных каких-то дел, а также может быть это и от аскоридоза, проблем с ушами, то же самое новообразования какие-нибудь могут быть в головном мозге. Поэтому на все нужно обращать внимание, и если кашель длится больше 2 недель, то это прямой путь к врачу на более детальное обследование. Что касается рецепта, 1/3 стакана засыпается нашинкованным луком и 1-2 чайные ложки песка. Перемешивается слегка, закрывается и убирается в темное место на 2-3 часа. Получившийся сок детишкам я спаивала, скажем так, делила его на 3-4 части. И это было в дозе получалось, скажем, в одной дозе где-то 1-1,5 чайные ложки. И в день 3-4 раза я спаивала так детишкам своим. Если касается взрослых, то получившаяся доза сока то на 1 раз только всего лишь. И вот так 3-4 дня минимум, где-то недельку я давала своим детишкам. И этот рецепт очень помог. Так что, если что, пользуйтесь. Но главное, чтобы все были здоровы.